компания uh, Название нашей компании это, – это наш новый дом. Uh, территория реализации – город проживания ВПЛ. Uh, в данной, uh, ну, в, в, в данной ситуации сейчас это мы имели в виду, допустим, сейчас юго-восток Украины, Хайков, Бердянск, uh, Запорожье, Днепропетровск. То есть это uh, реализовывают ее коалиция организаций, которые была представлены, члены которой были представлены в разработке этой программы. Цели нашей задачи – это, первое, интеграция ВПЛ в местную громаду, Второе, у нас их несколько. Помощь в адаптации ВПЛ в местной громаде, в принимающей громаде, разъяснение ВПЛ, их, их места и прав и свобод в местной громаде. Заявление о количестве созидательных целях ВПЛ в принимающей громаде. Формирование патриотического имиджа ВПЛ украинец. Целевая аудитория. В данной ситуации у нас получалась целевая аудитория, это ВПЛ, принимающая громада, и второе, это руководители той принимающей громады, которые, на территории которой приехали и проживают ВПЛ. Да. Итак, описание проблем, что наша программа должна решить. Это первое, это социальная интеграция. ВПЛ, восприятие ВПЛ как негатива для членов принимающей громады, потребительское отношение к благам принимающей громады со стороны ВПЛ, незнание ВПЛ нормативных документов и законов относительно социальной защиты ВПЛ. И ВПЛ имеют разорванные социальные связи, требуется восстановление и э, наработка новых э, данных связей. Э, какие ресурсы мы будем использовать при реализации нашей программы? Это членские взносы организации, которые входят в коалицию, а также краудфандинг. Это э, для сбора средств э, ну, там, своих гошек и так далее. И так далее. Вот. Все. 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 Спасибо. Спасибо. Большое. А, Все равно скажи что. Подскажите, а, я, какую тебе понравилась презентация? Очень.